Дорогие мои, зажигая сегодня наш вечерний огонь у камина, я вновь рад видеть всех вас здесь, под этот тихий шепот времени. Не забывайте, у камина с Северином вы всегда найдете не просто историю, но и добрый совет, поддержку, поводы задуматься о жизни и себе. Если вам близки теплые вечера, в которых оживает судьба, в которых каждая деталь становится частью большого разговора, обязательно подпишитесь на канал. Пусть ваши рассказы, вопросы и улыбки становятся частью этого уютного дома. А сегодня я расскажу историю особую, где правда тесно переплетена с тенью, а смелость живет рядом с одиночеством. Речь о человеке, которого боялись и уважали, ненавидели и пытались понять, это Ким Филби. Тот самый невидимка среди разведчиков, чей путь похож на старинную загадку у камина. Слой за слоем, с каждым годом открывается новый смысл. Да все равно, до конца никто не поймет, что творилось у него на душе. Давайте не торопиться, уж коль пошли тропой Филби. Здесь каждая остановка важна, каждое слово обдумано, каждое молчание говорит не меньше самого громкого признания. Филби родился в хорошей, благополучной семье. Отец – известный востоковед, дипломат, власть имущий. Сам Гарольд Ким с юности наблюдал за взрослыми, которые красиво говорили о принципах, чести, уме, но часто не жили по ним. Детство его прошло в перемещениях. Индия, Ближний Восток, потом Англия. Эта смешанность миров стала первым ключом к его будущей жизни разведчика. Учился быть своим в любой среде, замечать незримое, улавливать смыслы в полутонах. Еще когда он был студентом в Кембридже, главным в нем была все та же неистребимая тоска по настоящей правде и неизбывная тревога. Не обманываем ли мы сами себя, гонясь за чужим мнением? Чем больше он узнавал свою страну, закулисье большой политики, тем отчетливее чувствовал. Для каждого поколения наступает свой испытующий час, когда нужно выбрать: быть как все или решиться жить по собственному ценнику. Ким выбрал путь иной. Его первые шаги в разведке были так тихи, что, казалось, даже стены не услышат. На фоне громких речей и парадных лозунгов он был тенью, скользящей рядом. Как во всем, тут Филби был не героем с плакатов, а тем пленником своего выбора, который шаг за шагом строил сеть, в ней сам себя путал, но никогда не показывал усталости. В 20 с небольшим лет он был уже завербован на сторону Советского Союза, и дальше его жизнь раздваивалась. В Англии – перспективный сотрудник контрразведки, для Москвы – ценный агент. Годы шли, а он как будто вел двойную жизнь. Утром – английский костюм и спокойный тон, вечером – тщательно записываемая информация для другой страны. Ведь если простить долгие отступления, самое сложное в судьбе Филби – это не только драма предательства, а еще трагедия непрекаянной души, которая, раз начав жить в мире теней, так и не смогла из него выбраться. Любили ли его? Несомненно, был он обаятелен, искусен в беседе, преподносил себя как уверенного, но не хвастливого человека. У Кима было аж 4 брака, и все истории любви, дружбы, испытания были у него настоящие друзья, коллеги, офицеры, которым он помогал советом, делился последней сигаретой. Но никто из них и подумать не мог, что их свой парень годами отправляет в Москву. Сводки, планы, секретные, разведданные. Есть у меня совет по жизни на примере Филби. Даже если кажется, что человека знаешь как самого себя, на деле каждый несет свой тайник, свое подполье души, потому стоит быть внимательным и деликатным. Не спешить судить или приклеить ярлык, но и не забывать. Настоящая честность всегда требует мужества быть открытым там, где удобно молчать. Судьба Кима была полна не только успехов, но и тревоги.
боязни разоблачения, тяжелого чувства одиночества, бессонных ночей, когда казалось, вот еще чуть-чуть, и вся тайна откроется миру, а с ней и цена всех жертв. Его блистательная карьера в MI6, английской разведке, казалась кому-то венцом удачи. Но в душе у Кима не было ли того самого тоскующего холодка, что приходит к каждому, кто живет в разрыве со своим настоящим лицом? Были случаи особо острые. Провал одной из операций привел к гибели нескольких агентов. Считают, что информация о задании ушла именно через Кима. В публике это называлось предательством, но Филби всегда отвечал: верность идеалам — это не сиюминутный комфорт, это ноша на всю жизнь. Друзья мои, вот вам и второй совет. Каждое трудное решение когда-нибудь становится грузом или опорой. И нужно заранее подумать, готовы ли вы нести его до конца, неся не на показ, а в одиночестве. Когда разоблачение стало неизбежным, Ким был далеко не суперменом. Бежал, опасался тюрьмы, несколько лет прятался. Но даже тогда он не позволил себе стать мрачным и опустошенным. Работал, преподавал новые методы агентурной работы уже в Москве, начав новую жизнь на том берегу, который был ему ближе по духу, но чужим по культуре. В последние десятилетия своей жизни Филби часто оставался наедине с книгами, слушал музыку, завел привычку гулять по старым московским улочкам, будто всю жизнь искал дорогу домой, и так и не нашел. Его смерть прошла тихо, без больших речей и государственного лоска, но с уважением и доброй памятью тех, кто знал цену его уму, преданности и трагической человеческой двойственности. Задержите сейчас свое внимание на этом. Ведь если чему учит нас история Кима Филби, то прежде всего тому, насколько в жизни все неоднозначно. Иногда настоящий подвиг — не громкое слово, а добрая улыбка после тяжелых событий. Иногда настоящая трагедия — это когда забыл, как быть настоящим собой, живя слишком долго в чужой маске. Если хочется вынести из этой разговорной байки еще какой-нибудь совет, пусть он будет простым. Цените простые привязанности, дружбу без подозрительности, семью без тайн, честность перед собой. Помните, что внутренняя двойная жизнь всегда оставляет в душе след. И только настоящая человечность, способность просить о прощении, делиться не только свершениями, но и тревогами, делает человека по-настоящему сильным. Подписывайтесь, если чувствуете. Такие вечера наполняют дом особым светом. Приносите свои истории о сложных судьбах. Задавайте вопросы и делитесь мыслями. Вместе мы в силах понять, что прошлое не только про великие имена и ошибки, а и про наше стремление быть в ладу со своей совестью, не теряя тепла даже в самую долгую ночь. Северин всегда у огня. Жду новых бесед, новых историй и ваших советов о том, как быть людьми даже тогда, когда ветер переменит направление. Дорогие мои, приятно видеть, что этот вечер продолжается. А значит, пора вновь опустить полено в камин, налить себе свежего чаю. И дальше вести неспешный разговор о Киме Филби, человеке, чья жизнь не просто история разведки, а настоящий роман на стыке света и тени, верности и внутренней драмы. Видите ли, если пробираться по тропам его судьбы дальше, становится понятнее. Настоящая жизнь разведчика — это не про шпионские трюки из кино, а бесконечная сложность выбора, жизнь на лезвии ножа. Например, часто вспоминали, что даже в самые тревожные свои годы, когда нарастало подозрение, когда коллеги из MI6 уже наслышаны были: лишний вздох, странное молчание, новая подпись в докладе, Ким умел держать лицо. Его внутренний покой был наигран, заставленный привычкой жить одновременно несколькими судьбами. Даже самые близкие друзья задним числом признавались: никогда не подумал бы о Киме, может быть, за глаза, но не при встрече.
есть об этом и одна поучительная байка. Уже ближе к разоблачению к нему зачастили с бытовыми визитами. Проверить, не нервничает ли, не расскажет ли лишнего, не метнется ли тенью. И что? Ким продолжал шутить на ужинах, обсуждать любимый крикет, перемежая английские анекдоты с байками про Ближний Восток. Даже дети в доме ничего не подозревали. Настолько буднично, даже уныло иногда, шла его мирная часть жизни. Вот вам мой совет наблюдения. Не все тревоги, что нас терзают, видны глазу. Когда кажется, что человек весел, не торопитесь снимать маску, ведь иной раз улыбка — это последняя удерживающая нить для души. Филби был человеком ритуалов. Утром — кофе, газета, диагональный просмотр международных сводок, прогулка или разговор с женой о мелочах. Особенно ценил одиночество в рабочем кабинете. Перечитал горы отчетов. Любил фиксировать детали рукой, не доверяя даже диктовке. Те, кто работал с ним в разведке, вспоминали: Ким всегда был собран, без суеты, с удивительной памятью на мелочи. Если он что-то спрашивал, значит не просто так, значит следит за атмосферой, за психологией группы. Это очень поучительный стиль. Если хотите быть в курсе жизни своей или семьи, замечайте не только явные конфликты, а и тонкие перемены в настроении, те самые стыки будней, за которыми раскрывается настоящее. В самые острые периоды, например, после исчезновения двойных коллег Маклина и Берджеса, когда над самыми близкими Филби сгущались подозрения, он, по воспоминаниям, почти не изменил привычек. Все тот же завтрак, тот же рабочий распорядок, и все же ночью он все чаще уходил в кабинет. Долго смотрел в окно, как говорили соседи, даже не включая свет. По утрам, слегка заспанный, но приветливый, эта способность сохранять выдержку даже под угрозой катастрофы — урок для каждого. Если жизнь оборачивается сумятицей, держаться стоит простых дел, ритма, рутины. Они дают внутренний якорь, когда вокруг штормит. Любовь у него была парадоксальная, нежная, но всегда окрашенная тайностью профессии. Жена Айлин много лет жила между домом и тревогами. Иногда Ким исчезал на сутки в командировку, иногда приносил подарки, был нежен и внимателен, а порой холоден и уходил в себя. Айлин писала потом: «Я жила, как будто мой муж — часть загадки, в которой я никогда не узнаю всех ответов». В самом Киме, как видно из воспоминаний, был огромный страх не быть понятым близким человеком. Но выбора он себе не оставлял. Роль доминировала над настоящими чувствами. Интересно и его отношение к молодым коллегам. Ким поучительски учил их не просто технике разведки, а искусству не поддаваться тревоге. Он говорил: «Ты не обязан знать сразу всю правду. Главное — не бросаться в панику, делать маленькие шаги и не забывать, что твоя миссия в твоей голове». Вот добрый совет из его практики для всех. Если перед вами стоит зернистая, страшная задача, неохватная перемена, разбивайте ее на кусочки, работайте по чуть-чуть. Не геройствуйте, а живите шаг за шагом. Это и делает будни устойчивыми, даже когда в душе тревожно. В его московские годы, когда уже все было разоблачено, Ким писал мемуары, консультировал молодых разведчиков, много читал, а вечерами часто слушал джаз, любимые грампластинки из Англии и воспоминания о детстве. Он признавался друзьям, что скучает по простым вещам: запаху моря, чаю с молоком, переговорам за круглым столом, на которых все было открыто и просто, иногда даже относился к себе с иронией. Вся жизнь — сплошная легенда, а поутру хочется просто хлеба со сливочным маслом. И это тоже урок. Легенды для истории, а для души важны обычные радости. Не стыдитесь радоваться простому в самых непростых временах.
Не могу не вспомнить рассказ современника, который перед смертью наведался к Филби. Он был усталым, но живым, говорил: «Я бы многое сделал иначе, если бы можно было знать, как это отзовется другим. Но не жалею только об одном. Я прожил жизнь не на показ, а на глубину, даже если эта глубина оказалась холодной и пустой». И вот мой итоговый совет. Каждый наш выбор звучит дальше, чем кажется. Живите так, чтобы не стыдиться ни радости, ни даже трудного одиночества. И пусть друзья, как бы ни складывались ваши роли в семье, работе, среди знакомых, не бойтесь быть настоящими. Ищите свой чай с молоком, не стесняйтесь любви к простому и не отпускайте рутины, когда все кажется чужим. А у нашего камина всегда можно поделиться историей, тревогой или просто вопросом. Я, Северин, жду вас в новых вечерах. И пусть ваша искренность будет вашим самым надежным прикрытием. Ну что же, дорогие мои, если огонь еще не прогорел, значит, история о Киме Филби требует продолжения. И не потому, что мы ищем ярких сенсаций, а потому что в этой судьбе столько уроков для всех, кто хоть раз ощущал внутренний разлом между долгом, сердцем и окружающим миром. Когда Ким уже жил в Москве, один из самых известных, но и самых загадочных разведчиков XX века, его дни изменились до неузнаваемости. Место английских пабов и университетского юмора заняли московские коммуналки, долгие одиночества, безысходность по родному туманному Альбиону. И все же Филби, несмотря на внутреннюю усталость, сохранил привычку следить за новостями, читать газеты на английском, собирать вокруг себя немногих друзей и коллег. Да, теперь уже по другой стороне баррикад. В Москве Филби работал советником в КГБ, регулярно встречался с офицерами, передавал знания и опыт разведывательной работы. Его знали как человека одновременно открытого и очень замкнутого. Он не любил говорить о себе, редко рассказывал анекдоты из молодых лет, но с интересом слушал других. Его квартира стала местом тихих вечеров. Джазовые пластинки, шотландские виски, воспоминания о Кембридже. Иногда вечером Ким сидел у окна с книжкой, часто лишь с сигаретой, будто пытаясь разглядеть в московских сумерках ту далекую Англию, по которой с годами тосковал все сильнее. Говорят, он чувствовал себя в Москве человеком из ниоткуда. Принят, но не свой, нужен, но не близкий. Иногда проезжал до Тверской, останавливался, чтобы просто послушать ночную жизнь города. Не толпы, а отдельные голоса. Его не узнавали ни молодежь, ни соседи по дому. Легенда из мирового шпионажа просто растворилась в повседневности. Порой это спокойствие становилось невыносимым. И тогда Филби мог в ночи отправиться гулять, неспешно, будто бы в последний раз. Его друзья вспоминали. Острым был его взгляд на детали. Он замечал, как луна переливается в лужах, как снег ложится тонкой пленкой на изношенную скамью. Взаимоотношения с советскими коллегами были непростыми. Кто-то относился к нему с восхищением. Легенда, наш агент на самом верху британской разведки. А кто-то опасался. А вдруг он двойной? Вполне советский парадокс. Лучший советник, но всегда немного чужой. Как-то на одной из встреч Филби признался молодому оперативнику: «Ваша верность измеряется не словами, а тем, что остается в вас, когда все другие встают и уходят». Это был не только его опыт, это почти исповедь всех разведчиков, живущих под маской. После разоблачения старых друзей, того же Берджесса, и потери связи со своей прежней жизнью в Англии, у Кима не осталось ни пути назад, ни настоящего семейного круга. Были попытки вновь жениться, были жизни, где он был уже больше фигура памяти, чем реальный участник событий. Говорят, последняя жена их союз называла привязанностью двух одиночеств, где никто не доставал друг друга до самой глубины.
Но даже в этом одиночестве Ким не оставил привычки заботиться о близких. Переписывался с детьми. Нечасто, сдержанно, но всегда передавая советы. Читайте хорошие книги, цените дружбу, будьте независимы в мыслях. В одном письме он заметил: любое одиночество — это не только наказание, но и шанс расслышать себя по-настоящему. В последние годы жизни здоровье подводило его все чаще. Но Филби продолжал держать себя в руках. Строгий режим, редкие поездки, интерес к новым фильмам, вечера у рояля с молчаливой благодарностью за любой день без тревоги. В воспоминаниях друзей старый английский джентльмен с легкой хромотой, ироничный, но никогда не унижающий, деликатный в вопросах других, но так и не раскрывшийся полностью никому. Мне нравится напоминать: у каждого человека своя долгая дорога одиночества. Ким Филби решил пройти ее до конца не жертвой, а игроком, возможно, ошибаясь, возможно, обманывая себя, но с тем странным достоинством, что бывает только у тех, кто принял свою судьбу так, как принял бы самый сложный весенний шторм. Что же из этого вынести нам у огня? Во-первых, даже самые талантливые и сильные бывают очень одиноки. Во-вторых, не все предательства и двойная жизнь — результат эгоизма. Чаще это вечный поиск. Где моя правда? Где мой дом? Чем я готов пожертвовать ради дела? В-третьих, что бы ни случилось, опора в простых вещах, ритуалах, честности с собой, заботе о близких всегда спасает, пусть и не делает бессмертным или легендарным. Пусть эта история Кима Филби напомнит вам: достоинство, скромность в победах и трезвость перед лицом любой беды — главное, что делает человека не артистом чужих ролей, а хозяином своей судьбы. Цените вечер у огня и не забывайте: каждый ваш выбор, каждый вечер пишет свою страницу в истории, даже если никто и никогда не узнает об этом на весь мир. Подписывайтесь на канал, делитесь своими мыслями, и до новых встреч с настоящими историями у нашего камина, где есть место и героям, и простым человеческим тревогам.